В сороковом году я окончила Волгоградский фельдшерско техникум тогда был, имени Симашка. И сразу поставили на военный учет нас. Война началась, и меня сразу нас призвали в армию. И я воевала на Третьем Украинском фронте форсировала Днепр. Зима была суровая в 43 году. Налетало по 400 бомбардиров Миттершмитта этих самолетов. Пантонные мосты поставить сразу разбивали. Вода была красная в Днепре. После этого участвовала в Кишиневском плацдарме. Там уже была такая катаварься, там земля горела. Меня там ранило и наградили меня орденом Красной Звезды. После этого я все время в действующей армии была в полку при Санроте. Оказывала первую медицинскую помощь в землянках, переливали кровь и бомбежки все наши были. Мы от передовой стояли 5-7 километров. Катюша приедет, сыграет и сразу оттуда посыпаются бум, снаряды. Ночью нельзя было выйти из окопа трассирующей пули. Ранило меня множественное ранение, осколочное но, обоих ног и перелом правой локтевой кости. И я прям при санроте, меня не отпустили. Я так и до конца войны была в этом полку, в санитарной роте. Если мужчинам было тяжело, а нам тем более. Где вы закончили войну? Война. Мы освобождали Румынию, Болгарию, Одессу, Синельниковскую. Нам присвоили дивизию Красногвардейская, Синельниковская дивизия, Запорожье, Никополь, Марганец, Павлоград. Так вы освобождали Павлоград? Да, да, наша дивизия. А как это было, когда Павла освобождали? Бои тут были страшные, особенно под Синильниково. В 1946 году мы как раз нас мы освободили, в Болгарии закончилась война, старая Загора. И жили еще два года в Софии прям. Наша часть стояла. Ой, миссия это Чуковский тогда, это миссия Болгарии. Мы тогда поженились с мужем, зарегистрировались миссия Болгарии. А муж ваш тоже служил военный был муж, да? Да, он был глав, главный врач санитарной роты. Когда язык приведут, все равно мы оказывали ему помощь. Они -то тоже замерзшие, такие полураздетые. И накормим его, и перевяжем его. А потом, я не знаю, куда их забирали, отправляли. Все дружные были. Все шли за Родину казахи, евреи, и украинцы же наши, русские. Прошло 70 лет, осталось нас мало ветеранов войны. Желаем, чтобы было мирное небо, чтобы наши дети не видели войны.